Завдяки посиленому складу провенорфорте оздоровлює простату, і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенорфорте. чоловіки оцінять. Жінки запам'ятають. Від початку поточного року російська окупаційна армія втратила понад шість тисяч артилерійських систем. Про це повідомили в Генштабі Збройних сил України. У нього сінці пожалости от реально маги тупи. Хто долужнить головним в нашій країні? Но если главным работодателем в нашей стране является государство, то разве не естественно, что тогда главным инвестором должно быть государство? А почему государство должно инвестировать не напрямую, а через систему банков? Так что прибыль скапливается в банках. Они а возвращаются тому же государству для реинвестиций. Зачем? Зачем так сложно? Почему не рассмотреть опыт советской экономики, периоды индустриализации после. Не создать условия для приезда сюда не Средней Азии, а западников, у которых есть необходимые или восточников, у которых есть для нас необходимые технологии. І спочатку ворога втратив понад 6 тисяч артсистем, а саме 6186. тисяч Лише за рік і 4,5 місяці збройні сили України вразили більше як 19 тисяч артилерійських систем окупантів. Повідомили в генштабі. Головком збройних сил України, генерал Сирський, подякував військовим за стійкість та ефективність. Боротьба триває, наголосив головком. А раніше речник Сил оборони Півдня України, полковник Владислав Волошин, повідомив, що на Новопавлі напрямку, Армія Рефії щоденно здійснює до 30 штурмів, не полишаючи надії просунутися до Дніпропетровської області. Але Збройні сили України стримують ворожі атаки, завдаючи ворогу значних втрат. Ну, було повідомлення командуючими збройними силами України про, о том, що на покровському правлінні ми маємо тактические преимущества, тобто ініціативу. Что это значит? Это значит, что россияне, несмотря на превосходство в живой силе техники, не просто не могут существенно продвинуться, а даже теряют шансы в этих продвижениях. Они несут большие потери, а позиции по большому счету, остаются за нами. Не странно, на все, вот, знаете, почему-то часто, наверное, для того, чтобы привлечь внимание, говорят в разных новостных каналах о том, что кроме того, что идут бои под Покровском, что враг там продвигается под Покровском. Хочу сразу вот сказать, что бои возле Покровска уже идут почти год. И если за почти год враг все время продвигается, никак не продвинулся, то, может быть, сообщение о том, что он продвигается, они, ну, скажем мягко, несколько преувеличит. Там идут позиционные бои, к сожалению... Именно на покровском направлении происходит от 30 до 50 процентов, ну, от третьей до половины всех э, боевых столкновений по всей линии фронта, э, враг ну, не может за год не может никак успокоиться и продолжает э, производить вот такие штурмовые действия, неся э, достаточно существенные потери. Почему он это делает? То есть, э, если проанализировать свои на точки зрения, то ну, смысла точно никакого. Если за год вы не смогли подойти к околицам, к окраинам города и продолжаете, знаете, если все время делать те же самые действия, получится тот же самый результат. Но есть единственная причина, такое разумное объяснение, почему они это делают. Для того, чтобы мы там держали достаточно тоже серьезных количеств наших сил и средств, и не перемещали их на другие участки фронта, где враг, может быть, планирует какие-то наступательные действия в ближайшее время. Ну, может быть, планирует. Имеется в виду то, что говорил президент Зеленский. Ну, мы про это знали и осенью прошлого года. Он просто это озвучил не так давно, о том, что враг планирует наступательные действия, активные в этом ну, весенне-летней кампании. И есть четыре направления где, скорее всего, он будет пробовать э, производить вот такие штурмовые наступательные действия. Это Сумское направление, Харьковское направление, Запорожское и уже Херсонское. То есть президент говорил про три направления, но ну, просто сказал южное направление. Ну, вот если разделить, то Запорожское и Херсонское. Не прекращаются бои на восточном направлении, это Часовьяр, Торецк, э, ну, направление на Константиновку и на Покровск. Но э, подготовка к таким более, скажем, серьезным наступательным действиям. Вот она как раз на этих четырех направлениях. Надо сразу заметить, что усиление на этих направлениях не означает, что у врага есть какие-то резервы, которые он может подтянуть, усилить свои, свои ну, силы и средства и производить какие более серьезные наступления. Количество живой силы и техники у россиян на линии фронта, ну, за последние, ну по крайней мере, в этом году оно не изменилось. Техника у них отрицательный баланс, они больше теряют, чем могут производить, или там вытягивают каких-то еще остатков складов стратегического сбережения. Живая сила теряют они 35-40 тысяч каждый месяц, и где-то 30-35 они могут в разный способ привлекать к службу. Это и контракты, и заключенные, и ну, там много способов, которые они используют. У них было объявленном на России о мобилизации, когда началась так называемая специальная военная операция, Но ну, это решение о мобилизации, но юридически есть, сфуки... россияне пытаются пополнить живую силу как раз за счет контрактов, контрактников в разные способы. Они этих контрактников привлекают. Это и люди с депрессивных районов, и люди с какими-то задолженностями. Ну и, естественно, это вновь призванные Срочники, потому что когда они попадают уже в российские казармы, там их переубедить э, кунтом и пряником, ну, не так сложно, да, в том, чтобы они подписали контракт. Вот те 170 тысяч, которые были мобилизированы, ну, планировалось мобилизировать весной россиян, это как раз э, будет, часть, часть будет точно э, пополнять э, вот живую силу на линии фронта. Многие подпишут контракт или за деньги, или за, ну, по принуждению, скажем так. Да. Поэтому ситуация вот такая. Остальные направления, про которые вы, на которые вы обратили внимание, курское направление. Так, враг после того, как Герасимов, который сейчас, кстати, проходит военную ВВК, военно-лекарняную украинскую миссию в группировке Днепр, это южная группировка Россия, видимо, его будут менять, но он докладывал... Путину о том, что наши войска полностью выдавлены с Курской области. Это не соответствовало действительности. Сейчас мы сделали очередные контрудары. И определенную часть, точно сказать, сложно, потому что ситуация, ну, не сложно, но просто она ситуация меняется достаточно быстро. И пока мы с вами говорим, она может уже поменяться. Ну, контролируем часть Курской области. Ну, и там враг оттянул, когда после доклада Герасимова он убрал часть войск, перебросил их, есть информация, точно на Харьковское направление, возможно, это на Купинско-Лиманское направление, ну, там, где более короткий логистический маршрут.